Вера Вульф жила в просторном особняке на Оук-Ридж-Драйв. Ей нравился этот район с его неспешным, размеренным ритмом. Она просыпалась ранним утром, приводила себя в порядок, надевала один из лучших своих костюмов, главным элементом которого непременно была какая-нибудь брендовая вещь, будь то пиджак, браслет или брошь. Затем Вера пила кофе, болтая со своей экономкой, и отправлялась на прогулку. Она проходила мимо магазинов и художественной галереи «Люмьер», миновала бутик с дорогой одеждой и доходила до церкви. Она сидела возле церкви какое-то время, глядя на свадебную арку и погрузившись в воспоминания. Вера была замужем 3 раза, и все 3 брака были удачными. Каждого супруга она с наполненным любовью сердцем проводила в последний путь. Но каждый из супругов оставил свой след в ее жизни и бесценные воспоминания. Например, аристократ и любитель светских приемов Альберт Фриман – неприлично дорогие украшения. Мистер Стоун, занимавшийся недвижимостью, большой дом с антикварными вещами. А Джозеф Вульф, ее дорогой Джозеф, счета в банке, общую сумму на которых сложно было бы сосчитать даже математикам. Да, каждое утро Вера предавалась воспоминаниям. А что еще делать, когда за домом приглядывает личный дворецкий, а все хозяйственные дела ведет собственная экономка? Но недавно Вера познакомилась с интересной молодой особой, с которой, как оказалось, у нее было много общего. Сколько можно болтать о погоде с экономкой и предстоящем ужине с дворецким? Быть может, она внесет в тихую жизнь Веры хоть какое-то разнообразие. Всем большой привет! Привет! С вами Стас И Лёша. И мы возвращаемся к покорению Близ-Бэй не самыми экологичными И не самых честных правил методами. Да. И как вы помните, наши главные герои этой истории Миранда и Трэвис. Наши юные голддиггеры. Ну, не такие уж они и юные. Ну как же, даже вот Всемирная организация здравоохранения совсем вот недавно выступила с рекомендацией продлить молодой возраст до 45. Так что вполне себе. Ну тогда ладно, соглашусь. Получается, что даже наша Пенни, с которой в прошлой серии познакомился Трэвис, получается также юна. Конечно. Ну хорошо, но по традиции, которая у нас сложилась в первой серии, сперва мы отправляемся к одному герою, а затем уже к другому. Ну и тогда первая на очереди у нас Миранда. И пойдем скорее к ней. Время 8 утра. Миранда спит. А если, наверное, выглянуть из дома и посмотреть на улицу, все будут спешить на работу в этот момент. Ну, я вот только за окном вижу каменную стену. Но это здесь. Так себе вид, конечно. Надо скорее все-таки Миранде прийти в гости к Вере. Там наверняка вид открывается намного лучше. Посмотри, как неохотно Миранда просыпается. Но зато сразу блистательно выглядит. О, к нам гости, что ли? Может быть, это Вера? Нет. Это вообще... Синь-Синь-Гао. Неизвестно кто. А зачем ты пришла сюда? Поприветствовать посетителя можно? Давай можем спросить про работу. Может быть, она работает? Так, Синь-Синь-Гао, что она от нас хочет? Вот она позитивное какое-то впечатление, моду свою произвела на нас, мы на нее. Ну, давай спросим о ее карьере сразу. Да, что... это самое важное, кстати, да, потому что чего же она так просто пришла? Мы тоже должны выяснить о ней что-нибудь такое. Так, а для чего, интересно, Миранда взяла эту книгу и еще носит ее с собой теперь постоянно? Потому что она у нас интеллектуалка. Интересно узнать о моей карьере, да? Ну, тогда иди домой. Не сказала, что ли? Нет, не сказала. Ну тогда иди домой, Синь-Синь-Гао. Так, ну что, у нас сегодня большие планы вместе с Мирандой. Во-первых, в доме образовалось очень много пыли. Почему-то здесь вот такая проблема в игре есть. Пыль образовывается по несколько раз. Слушай, вообще на день. Вот только что хотел сказать, что если бы я был, скажем так, жителем Близ-Бэй, или вообще просто я был бы Зоем в Инзой, это было бы, наверное, самое жуткое, что может происходить. Ведь тут надо убираться по несколько раз в день, действительно. И очень пыльно, стол пыльный, тумбы пыльные, все пыльное. Да, все пыльное почему-то постоянно, но зато смотри, когда занимаешься уборкой, повышается навык домашних дел. Вот какой здесь есть интересный навык. Как-то это неправдоподобно. Все, уходи. И смотри, как она прям демонстративно выходила.
Так, давай посмотрим, какие у Миранды сегодня желания. Она проснулась тоже не просто так, с определенными желаниями, Да, конечно знаем же. эти желания. Она хочет использовать массажное кресло. Кстати, хорошее желание. Вполне. Я, правда, не ожидал, что именно такое оно будет. Да, и Я думал, хочет- что увидеть свою лучшую подругу. И хочет также хвастаться своими трофеями. Ну, Миранда, слушай, ты еще пока трофеи тут никакие не обрела. Когда это мешало хвастаться своими трофеями? Это же не важно, есть они у тебя или нет. Пустить пыль в глаза, да? Конечно, золотую пыль, да. Ну что, сейчас она тогда позавтракает. Может быть, Миранде сесть за компьютер и разработать план, каким образом она будет получать благосклонность Веры Вульф. Давай-ка я тебя немножко так скорректирую. Это не будет план, как она будет обрабатывать Веру. Это будет карта желаний. К чему следует стремиться Миранде? Правильно, да? Давай будем более такой нейтральной лексикой пользоваться. Зачем же ее план хорошо. какой-то? Она что же у нас? Это что ли, пират? Хорошо, это будет дорожная карта. Вот этот мне подход нравится. С целями, задачами и сроками их выполнения. Да, и провала быть не может. Кстати. Теперь улицу давай помоем. Смотри-ка, Миранде прислали подарок. Не просто так она сюда вышла. Это посылка, давай-ка посмотрим. Подарок это Что интересно. за подарок? И подарок, кстати, прислала это Вера. Вера уже подарила. Ой, посмотри, как Миранда радуется. Да, она радуется. Такая. Смотри, вот здесь можно посмотреть. Это что за подарок? Это что такое? Ну, просто какая-то игрушка. Это боксерская груша. Да. Вот, видишь, Вера Вульф еще и сообщение прислала. Уведомление о запланированной доставке. Мы лучшие дружище. Мы лучшие дружище, скоро увидимся. Зато Миранда может выручить за него тоже средства. Смотри-ка, продать подержанный товар. О, смотри, можно выставить самостоятельно цену, но только между 2 маумани и 10. Ну, 10. 10 тогда. Итак, что мы знаем о Вере? Но мы знаем о том, что у нее, наверное, немножко одиноко общаться исключительно с дворецким, с ее экономкой. Наверное, ей нужен круг общения более свежий, который ее подтолкнет к каким-то новым активностям. Прогулка, посещение какого-нибудь мероприятия или какой-то локации в городе. Ну, встряхнуть немножко косточки. Ну, в общем, да, для начала с ней нужно завязать такую крепкую дружбу путем прогулок каких-то, да, вот как ты и говоришь, куда-нибудь ее, в общем, сводить. Ну, в общем, Пообщаться. легкий ненавязчивый досуг. Вот я думаю, что это да. самое правильное, да, решение. Потому что при развлечении общие впечатления всегда сближают. Далее, Миранде обязательно нужно попасть к ней в дом. Это само собой. Надо вообще посмотреть, что там есть хорошего. Оценить обстановку. Да, тем более по домашнему интерьеру, по тому, какие там вещи, как все расположено. По фэншую, не по фэншую тоже можно составить такой некий психологический портрет Веры и понять, в каком направлении копать. Ну и в конце концов, наверное, нужно будет попробовать внушить Вере, что она уже не может заботиться о себе самостоятельно. И еще как дополнительный пункт такой, знаешь, один пишем, один в уме, что она не только не может самостоятельно о себе позаботиться, но и что лица, которые проявляют сейчас заботу к ней, возможно, не так благонадежны, как кажется. Однозначно. Да, что От надо них нужно будет- будет избавиться. Ну что ж, вот что получается у Миранды. Первое. Необходимо завязать крепкую дружбу. Второе. Общие развлечения и мероприятия. Третье. Оценить дом. Четвертое. Оценить вещи в доме. Пятое. Выстроить эмоциональную связь. Шестое. Внушить потребность в заботе. И седьмое. Дискредитировать обслуживающий персонал. Мне кажется, все логично выстроено, отличная дорожная карта. В общем, планов у Миранды полно. Да, Планов много. да, вызывает уважение и немножко опасения. До чего продуманное. Итак, книга написана. Ну что ж, мне кажется, планы отличные, мне все нравится. Особенно мне нравится пункт про выстроить эмоциональную связь. Звучит прекрасно. И тут у нас вышло событие. Площадка для пляжного волейбола. Может быть, там в Слушай, волейбол можно поиграть? А может сходим, как раз изучим город, чего тут, как вообще, какие мероприятия, чем можно заняться, что посмотреть. Мне Да, кажется, конечно, хорошая возможность. пойдем. И сейчас Веру туда тоже пригласим. Наверное, она на автобусе собралась Лучше всего поехать. на автобусе, потому что по городу идти, честно говоря, долго. Город достаточно большой, а Миранда у нас так неторопливо прогуливается. Я понимаю, что куда торопиться, тем более она у нас
на каблуках, поэтому... Ну да, на такой медленной походкой идет. Да. Так, ну а где события-то? Что тут интересненького? Интересно, а можно вот на том воздушном шаре покататься? Или вот на этом? Да вряд ли. А Ну, почему они здесь взлетают, если нельзя? Я бы вообще с удовольствием, кстати, представил. Смотри, кто Знакомые ходит. лица. Да. Но не для Миранды. А смотри-ка, Вера Вульф сейчас спит. У нее, наверное, полуденный сон какой-то, поэтому ее нельзя пригласить. Очень интересно. Вера продолжает спать. Она Просто идет и спит. зато как лихо с лестницы управилась. Да, теперь она прогуливается и спит. Она все равно спит. Вот у нее написано, она спит в состоянии крепкого сна. Слушай, Вера лунатик, видимо. Куда вот она пошла? Сейчас Она же- же куда-то пошла. Сейчас же на дорогу выйдет. Все, она проснулась. Вера, привет. Ну да, теперь все. Теперь можно общаться. Укрепление дружбы. У нас же это было по плану, правильно? Конечно. Отлично. Ух ты, они деп даже делают. Надо же, какие они современные. Хотя это уже не современные, ну да ладно. И Миранда сразу стала восторженной, потому что она встретилась со своей Лучшей хорошей подругой. подругой, конечно. Скажи, чтобы вы стали лучшими друзьями. Согласна, да? Конечно, согласна. Ура! Аж цветочки появились, как хорошо. Соратник, лучшие друзья, ну потрясающе. Смотри, что сейчас Миранда покажет. О! Они умеют хорошо провести время. Это точно. Да, мне понравилось, что Вера тоже поддерживает это. Это что? Да. Она тоже пришла к нам поговорить. Ну ничего себе. Ну ладно, давай-ка с ней познакомимся. Давай, только я не понимаю, сейчас до 2 часов происходит, что там происходит-то вообще? Пляж, волейбол, что происходит? Я не вижу, где? Ну, смотри-ка, теперь Миранда познакомилась с той самой Пенни. Ну, раз Пенни сама к нам пожаловала в наши руки, то почему бы и нет? А вот площадка же для волейбола. Да, только почему-то никто не играет. Слушай, да такими темпами мы сейчас и с Трэвисом познакомимся. Ну, наверное, да. Миранде надо переодеться, наверное, все-таки в одежду для летней погоды. Можно ли здесь попробовать как-то поиграть в этот волейбол все-таки или нет? Или что это? Для чего здесь эта сетка? Надо с мячом что-то как-то повзаимодействовать. Ну, у мяча выходит только одно взаимодействие – отрабатывать удары головой. И Миранда пошла это делать одна. Интересно, как это она будет делать? Почему-то пляж какой-то пустой. Я, конечно, понимаю, что время-то день, но учитывая, что здесь никто особо и не работает, вот Вера вообще посреди дня спала. Вера пошла вон вообще серфингом заниматься. Но не сказал бы я прям, что это совсем уж серфинг. А как На на песке-то серфе. она собирается отрабатывать движение? Надо на волну, покорить волну. Но, к сожалению, игрой пока такой не предусмотрено, чтобы здесь можно было либо плавать, либо заниматься серфингом. Возможно, чуть позже будет все-таки такая функция. Ну, Когда-нибудь. Надеюсь, очень скоро. Очень странно в прибрежном городе и не иметь возможности поплавать в водичке освежающей. Так, а у нас тут появилась идейка, и снова мы бежим со всех ног. Да, мы отправляемся в парк развлечений, в парк аттракционов, посмотрим, как там можно прокатиться на аттракционах. Решили мы это сделать, потому что тут вот как-то скучно. Ну да, почему-то нечем заняться на волейбольной площадке. Причем было событие с 11 до 2. Но вот парк аттракционов звучит заманчиво. Вот, как и писала Миранда у себя в дорожной карте. Нужны общие развлечения, чтобы были у них одинаковые общие впечатления. Конечно, правильно, совершенно верно. Должны быть события, которые ягорят память. Такие, скажем, грузики, которые будут всегда ассоциироваться с тобой. Подвесить Ты её на- видишь, кто здесь идет? О, слушай, да я ж тебе сказал, что, да, Да, а это Трэвис. А посмотри, как здесь весело. Здесь прям как-то оживленно, все аттракционы работают. ну да, неплохо. Да вообще-то неплохой парк, действительно. Мне нравятся тут и американские горки, и
вот этот вот раскачивающийся корабль, что тут еще было? Колесо обозрения. И еще есть такой аттракцион один, который вот лично я не переношу. Это, знаешь, такая башня, откуда резко падают сиденья, поднимаются наверх и потом резко знаю. опускаются. И это вот вообще для меня какая-то супер страшная вещь, кстати говоря. Итак, наконец-то мы собрались, Вера тоже подошла. Стратегия такая, я так понимаю, что вместе мы не можем зайти на горки, но я думаю, что надо нам спроводить Веру на горке, подтолкнуть ее, сказать: давай, Вера, дерзай, давай, это вкус жизни, почувствуй. Ну, давай, Вера, ты первая. Куда пошла? Не надо уходить. Нет, подожди, про все правильно, она, наверное, идет к кассе покупать билет. Ну что, давай тогда и Миранда тоже. Да. Так, и с Мирандой тоже покупаем билет на американские горки. Какая Вера решительная у нас. А Миранда в этот момент не может, потому что первой идет Вера все-таки. Ну ладно, хорошо. Вера так Вера. Слушай, ну тогда мы с Верой поедем. О, тут прям можно смотреть. Круто. О, класс. Ой, ну ничего себе. Слушай, у Веры впечатление, конечно, там вообще будут полные штаны. А Миранда стоит снизу, смотрит. Все, это закончилось? Быстро. Но все равно. Но мне понравилось. Слушай, прикольно. Нет, по второму кругу. Слушай, а тогда сейчас Вера отправит Миранду куда-нибудь на колесо обозрения. Знаешь, жалко только, что здесь нет какой-нибудь мертвой петли. Вот это было бы вообще, конечно, круто. Да. Интересно, Вера, как она вообще после этого? Нормально у нее там, как давление не поднимется? Во. Ну смотри, вроде нормально, да, с ней все? Отлично, да. Миранда тут стояла все время. Мне понравилась вот эта анимация, что можно прямо от первого лица посмотреть, как будто ты вот действительно катаешься на этом аттракционе. Да, неплохо, интересно, как анимация выглядит на колесе обозрения. Ну, должно быть, наверное, красиво, потому что там безграничная вода, вот это вот все. Ну, сейчас увидим, какой тут ракурс, да, не просто так же тут колесо обозрения стоит, наверняка чем-нибудь порадует наш глаз. Ну, начинаем. Итак, мы поднимаемся. Ну, смотри, как прикольно. Ну, а что, да, действительно хорошо. Виды какие. Как-то резко мы куда-то переместились, непонятно. А мы повернулись в другую сторону. Вот сейчас мы будем подниматься на самый пик. Да, вот сейчас вот, наша кабинка. Смотрим на город. На самой высоте. Ух, прикольно, мне нравится. Ну, вот это вот интересно, да. Хотя бы вот парк развлечений. Очень жаль, что нельзя поехать вместе с каким-то персонажем. Прям вот как событие какое-то такое сделать. Ну, поодиночке пока можно. Да, ездить. Представляешь, сидишь в кабинке, такой хоп, разворачиваешься, да, а с тобой Вера. Миранда, кстати, проголодалась. Пусть она тогда сейчас отправляется домой. Все, с Верой они, в принципе, обзавелись общими впечатлениями. Все было отлично, очень хорошо погуляли. Ну, а у нас самое время, мне кажется, присоединиться к Трэвису, которого мы тут давеча и совсем вот прям только-только видели. Да, он уходил как раз тоже из парка аттракционов. Наверное, у него там какие-то другие планы. Ну что ж, давай узнаем, что у него там за планы. Поехали к Трэвису. Пенни жила в очаровательном доме на берегу моря. Вид из ее панорамных окон открывался замечательный. Было ли ей слишком одиноко в этом доме? Возможно. Дело в том, что ее отец, достопочтенный мистер Кроуфорд, содержал свое риэлторское агентство и, конечно, смог обеспечить любимую дочурку в буквальном смысле местом под солнцем, оставив ей в наследство все свое состояние. И теперь Пенни усердно работала, растрачивая это состояние. Она была почетным завсегдатаем всех бутиков Близ-Бэй, откуда не могла уйти, не оставив тысячных купюр. Любой банк готов был с распростертыми объятиями принять ее вклады. А мебельный магазин Маккензи добивался ее внимания, чтобы изготовить предметы интерьера исключительно под ее вкус. Все дни напролет Пенни была занята подобными делами, отнимавшими у нее очень много времени. Но была у нее одна страсть.
Пенни знала, что, вернувшись домой после такого тяжелого трудового дня, она сможет погрузиться в истории любовных романов, от которых теряла голову. И такой досуг, к сожалению, сформировал у нее не совсем верное представление о романтических отношениях. Пенни ждала своего рыцаря, который явится на закате в ее пустой одинокий дом и спасет ее, изголодавшуюся по любви от томных мук одиночества. Именно это и сделал Трэвис, внезапно возникший в жизни Пенни. И теперь она уже готова была отправиться в лучший бутик Близ Бэй, чтобы примерить самое дорогое свадебное платье. Итак, мы у Трэвиса, он вернулся уже домой после парка развлечений, он почему-то очень нервничает. Почему он такой нервный? Все, вопросов нет. Сразу стал спокойным, все в порядке. Как хорошо. Да, вроде успокоился. Ну что ж, какие у нас планы? Вообще-то Трэвису тоже нужна своего рода дорожная карта какая-то. Ну, не обязательно он должен садиться ее писать, но в голове точно должен держать. А давай мы Пенни Кроуфорд позовем куда-нибудь на свидание, в какой-нибудь парк, например. Ну и как раз сами посмотрим, как проходит в игре свидание. Да, давай попробуем. Они уже возлюбленные, там, смотри, шкала практически до упора уже полная. Поэтому, конечно, свидание – это самое то, что сейчас нужно. Итак, нам нужно создать мероприятие. Выбираем место его проведения, ну, например, Либерти Сквер. И теперь время. Сколько свидание будет длиться? Ну, часа 4, наверное, нормально. Да, давай так. Теперь выбираем романтические действия, проявить романтику, поцеловать, обнять, например. Ну и действия, которые будут запрещены, это тоже нужно. И создаем события. Все, свидание начинается. Ну что ж, мы прибыли в Либерти Сквер. Да, здесь у нас будет проходить свидание. Правда, мы почему-то выбрали какую-то асфальтированную площадку. Ну, посмотрим, чем сейчас здесь можно будет заняться. Вот, у нас здесь есть действия по сценарию. Ну, вообще, я думаю, что Трэвису это удастся очень легко и как-то гармонично, потому что он у нас вроде как хороший спикер, как он там у него в характеристиках. Такой коммуникабельный, умеющий налаживать отношения, умеет хорошо производить впечатление. Поэтому я думаю, что все задания по свиданию он выполнит на 5 с плюсом. Ну да, вот как раз сейчас мы выбираем все действия, которые здесь выходят. Но может быть нужно сделать Трэвису что-то более романтичное. Так, это прям уже все, у них любовь какая-то началась, потому что даже здесь можно выбрать отношения. Будьте вместе, как истинные возлюбленные. Ну, посмотрим. Ну что, все, любовь началась? Да, конечно. Как мир вокруг даже немножко поплыл. Ну, наверное, теперь они могут уже даже пожениться. Я так думаю. Да, уже все. О, гитарку взял. Да, Трэвис собрался петь серенаду. Как романтично. Ну, ей не нравится только. Не понравилось? Нет, не понравилось. Вообще нисколько. Слушай, а это знаешь как? Она сначала была такой кроткой и такая, да-да-да, все хорошо. А когда уже они стали возлюбленными, практически начали уже встречаться, вот тут она и проявила свой характер. Да. Такая, знаешь-ка, а мне не нравится, как ты играешь на гитаре. И вообще мне не нравится твоя прическа и твой стиль в одежде. Это, наверное, начнется чуть позже. Да. И у нас внезапно пошел дождь. Ну что ж, тут произошел грибной дождик, потому что все равно небо не хмурое и на улице как-то солнечно. Но посмотри, они все такие мокрые, но при этом разгоряченные. Тут нужен срочно страстный поцелуй. Ну вот, прям под дождем, посмотри-ка. Ну, все-таки Трэвис тот еще ловелас, умеет создать эффект. Да, Трэвис мастер. Так, ну спрятаться-то тут нам особо и негде. Вот тут я подумал было, что это какой-то навес, но это была пергола. А вот здесь... А вот навес, смотри-ка есть. Может быть, сюда подойти? Да здесь-то дождь. Как раз, смотри, там... тоже небо открытое. Одежда прям, по-моему, до нитки мокрая. Да, Пенни пишет ему почему-то: ты самый ценный человек для меня в этом мире. А где Пенни-то сама? Пенни куда-то пропала? Наверное, уже уехала, потому что свидание закончилось.
Да, но, честно говоря, она меня немножко в недоумение поставила своим исчезновением. Может быть, она тоже та еще любительница поиграть в любовные игры. Ну, может быть, потому что еще дождь такой идет. Она С другой убежала. стороны, она же у нас начиталась любовных романов, да? И сейчас она такая, как принцесса, убежала, туфелька, оставив туфельку где-нибудь, пока 12 часов не пробили. Вот, и что-нибудь такое. Но Трэвис отправляется к ней. Да, Трэвис пошел на поиски, конечно, под дождем. Здесь ее дом, но что-то я не вижу, чтобы она дома была. Ну, Трэвис уже может сам сюда зайти, в принципе. Да. Как полноправный хозяин. Ну что ж, тогда надо воспользоваться возможностью и перекусить, и наверняка дождемся Пенни. Так, к сожалению, Пенни мы все равно не можем сюда позвать, но зато мы можем позвать сюда какую-то Кейли Скотт. Ну, видимо, пока мы проводили день с Мирандой, Трэвис тоже время зря не терял. А было бы забавно сейчас позвать сюда Кейли Скотт и сказать: смотри, какой у меня крутой дом, Кейли, как тебе? А может быть, давай-ка. А давай, да, ну просто ради интереса. Кейли Скотт передумала проводить время с вами. Интересно, а почему же Кейли передумала? Какая-то неблагонадежная девица получается. Что это? Завершено общественное мероприятие. Это свидание только сейчас закончилось, и Пенни все это время ждала Трэвиса в сквере. Прикольно. Ну, пока Трэвис тут ужинал в ее доме, так что вот. Теперь можно сделать фото по итогам свидания. Давай. Отличное групповое фото получается. Фото по итогам свидания. Трэвиса как будто застали на месте происшествия. Ну, наконец-то она вернулась. А то вообще Трэвис ее потерял. Заждались. Смотри, что выходит. Во-первых, сделай предложение руки и сердца, а Не во-вторых... будем торопить события. А вот задать настроение можно. Ну, у Трэвиса свидание вышло идеальным, а на этой ноте мы будем заканчивать эту серию. Несмотря на то, что в общественных местах как-то пустовато и практически нечем заняться, особенно совместно со своей компанией, все равно, нам кажется, и Миранда, и Трэвис неплохо провели время. Да, ну, главное проявить фантазию. И они еще, кстати, еще больше приблизились к достижению своих целей. А вот в следующей уже серии у них наверняка появится какой-то уже ощутимый результат их трудов. Определенно, ну не будем с этим тянуть. Да. Друзья, спасибо, что были с нами. Приглашаем вас в наш телеграм-канал обязательно. И еще на страничку Бусти. Там можно посмотреть все наши видео. И до следующих роликов. Всем пока. Пока.